Это у нас, это что у нас? Стрелка с морозом чихает. На это любование все. Порция закончилась. Все побежали за мамочкой. Когда есть, они сразу поняли, что ее надо покушать. Кушать здесь надо. Что такое? Что такое, ребенок? Что такое? Ой, психулька такая. Психулька моя. Замерзла девчонка. Ну все, ребята, мамочки. Я думаю, что мамочки идут ко мне. Мамочки. Что это у нас стрелка простудилась, что ли? Стрелочка моя. Моя стрелочка. Ой, ты моя любовь.